Наши заказчики удивляются, почему так происходит. Мы чистим, бросаем средства химической очистки, а результата нет. Ну, во-первых, нужно разобрать все, что мешает, для того, чтобы добраться до дымохода. Потом нужно иметь соответствующий инструмент, который может пролезть в такие щели, которые вам даже не снились. Ну и в-третьих, вы смотрите после специального инструмента, сколько выпадает сажи. Но разве вы могли это очистить химически или самостоятельно? Ну и в конце концов, не стоит вам огорчаться. В Запорожье, Запорожской области есть мы, монтажники канала «С нами тепло дома». Вы всегда можете заказать специалистов, которые вам гарантируют хорошую тягу и результат. Как видите, все горит. Шикарная, кстати, печка Кратки КЗ-9. Монтаж печки тоже наш. Телефоны в шапке профиля. Обращайтесь.